Сегодня в ремонте у нас посудомоечная машина Канди, настольная такая небольшая. Тоже приехали, разобрали. Сработала тоже система защиты от протечек. Вот тут поплавок. Вода попала в поддон и сработала. И в ошибку ушла машинка. Подтекает у нас со слюного насоса. У них тоже такая проблемка есть частая. Это на насосе вот такая резинка стоит уплотнительная. Она со временем тоже выходит из строя. Сейчас поменяем резинку, запустим и будет дальше работать.